Ну, они ставят вопросы, которые их интересуют, мне кажется, в первую очередь. Я так понимаю, что ребята занимаются спортом, и вот эти первые ощущения, когда выходишь на ну, не знаю, в моем случае на ковер, либо там на ринг или на помост. Вот. И они хотят понять, у всех ли такие вот, ощущения, как у них, вот этот мандраж и все остальное. Поэтому пришлось им показать, что действительно это так. И не нужно бояться, если ты там сильно пере переживаешь, просто нужно контролировать это состояние. Занимаюсь по, по возможности популяризации своего вида спорта, греко-римской борьбы, вот, чтобы люди понимали, что это за вид спорта, и побольше деток сдавали на секции. Вот, потому что сейчас в связи с в стране. Э, ну, как бы, не знаю, и в принципе сейчас такое, такая жизнь, что дети в, в компьютерах, вот, и заняты чем-то другим, вот, а нужно развивать себя, э, каким морально, психологически, физически, вот, учиться тоже не мешало бы хорошо, вот, поэтому нужно всесторонне себя развивать, и один из выходов этого занятия – греко-римская борьба. Это сложно, я снимаю шляпу перед каждым тренером, который занимается с детьми, потому что это самое неблагодарное самое тяжелое ремесло и дело. Потому что, когда ты готовый спортсмен приходит, он знает, что ему нужно, он как губка впитывает. А дети, они рот открыли, <свят> <свят> глаза бегают, вот. И нужно их постоянно держать в вот таком состоянии, чтобы они хотя бы что-то понимали и чтобы им было интересно. Поэтому это большой труд. Спасибо вот, э, моим тренерам за это и вообще всем, которые служат во имя украинского спорта, выращивая именно из детей серьезных взрослых спортсменов. Я сейчас пришел на тренировку вот после пятого мира. Он меня пригласил там, я сам, я посидел полчаса, у меня вот такая голова была, потому что дети, они бегают, их вообще как бы... Я говорю, как вы справляетесь? Он говорит, так это еще спокойные, оказывается, у него. Поэтому это очень сложная вещь, и как бы нужно поощрять их за зарплатами нормальными, как и учителей. Я помню себя в школе, я помню, как, как я себя вел. Вот. Это, ну, это очень сложно. Да. Это должно быть от Бога. Да, так как я никого не слушался никогда. Короче, у меня постоянно двойки были по поведению, поэтому Тут надо дать честь тем людям, которые выбрали для себя это направление и занимаются, делают украинских детей умными, физически крепкими. Сейчас такое время, просто я же вам объясняю, что многие зациклены на каких-то других вещах. Сейчас ноу-хау везде, там все в компьютерах играют. Я помню, что я в детстве, меня за на улицу, мама выходит там где-то часов в 10, уже Жан, Жан, по, по району ходит, же зовет, Жан через некоторое время возвращается. А, а сейчас я даже не слышу, кто-то кого-то звал. Если так даже нет, нет, не, не, приходится никого слать, потому что все и так дома сидят. И это из-за этого потом есть проблемы со здоровьем и все вытекающие. Потому что если человек нездоровый, будь он богатый, сверхбогатый, все равно как бы это самое главное, то, чего у него нет, это самое главное здоровье. Он не может это богатство даже реализовать куда-то и ощутить на себе все прелести там, своего состояния. Поэтому основополагающая вещь – это здоровье. А вот борьба, и физическая культура, и спорт – это дает то здоровье, которое необходимо для de nos enfants.